Но вернемся к кульминационному моменту этого дня. На площадь около авиаметаллургического техникума, казалось, собрался весь город. Именно ко всем живущим в Верхней Салде обратились глава Верхнесалдинского городского округа Константин Ильичев и глава администрации Игорь Оленев. Здравствуйте, салдинцы! Здравствуйте, гости города! Сегодня у нас прекрасный день. Мы отмечаем юбилей нашей Верхней Салды. Мы все разные, но мы все объединены одним. Мы любим свой родной город. Мы здесь живем, мы делаем его краше. Поэтому поздравляю всех с нашим юбилеем и желаю всем нам крепкого здоровья, счастья, чтобы улыбки были всегда на наших лицах. С праздником! Добрый день, уважаемые горожане, уважаемые гости нашего города. Сегодня у нас с вами большой и знаменательный праздник, юбилей нашего родного города. Мы хотим от лица администрации поздравить вас. Вы те люди, которые делаете славу нашему городу. Мы гордимся. Мы гордимся тем, что мы живем в этом городе. С праздником вас, горожане! Музыкальным подарком для горожан стала песня «Мировая столица Титана» в исполнении Сергея Иванова. Сергей в тандеме с поэтом Александром Лесневским принимали участие и победили в конкурсе «Этот город – самый лучший город на земле». Песню «Победитель» в День города смогли услышать все салдинцы. Услышать в хорошем инструментальном сопровождении. Известно, что уже есть и очень качественная студийная запись этого произведения. Создать такую запись стало возможным благодаря поддержке Верхнесалдинского отделения Сбербанка, руководитель которого Лариса Устинова не просто поприветствовала победителя конкурса, но и преподнесла ему премию-гонорар на песню «Мировая столица Титана». Я от всей души, отлично от себя, и от Сбербанка России поздравляю вас с юбилеем нашего родного города. Для каждого из нас слово «Родина» начинается с того города, где мы родились, где мы живем и где мы работаем. И поэтому в первую очередь я хочу поздравить ветеранов нашего города, которые своим трудом создали фундамент и историю нашего города. Конечно, хочу поздравить тех людей, которые ежедневно работают для того, чтобы наш город стал лучше, красивее, богаче. Это работники промышленных предприятий, учреждений культуры, спорта, здравоохранения, торговли. Я хочу поздравить молодое поколение, за ними будущее нашего города. И хочу, чтобы они нашли свое место в жизни. С праздником, город Верхняя Салда! Салде я желаю стабильности и процветания, ее жителям крепкого здоровья, уверенности в завтрашнем дне, любви и счастья. С праздником, дорогие земляки! И наш город всегда славился своими мастерами и своими талантливыми людьми. И я от всей души поздравляю Сергея с победой в конкурсе и вручаю ему сертификат на 5000 рублей. Чтоб присесть на скамью возле окон родимого дома, я вернулся туда, не вернуться, куда б я не смог. Чтоб присесть на скамью возле окон родимого дома. Одним из самых зрелищных моментов программы стали взмывающие в небо воздушные шары от сайтов Салде.ру. Именно так необычно была поставлена точка двух фотоконкурсах, объявленных сайтом в канун Дня города. А точку всему большому празднику поставил гость юбилея Салды. Певец и музыкант, победитель телевизионного конкурса «Один в один» на Первом канале Алексей Чумаков. Очень-очень ответственное было мероприятие, но надеюсь, я справился. Справился, нет? Ну, понравилось вам немножко? Не слышу, не слышу! Эй! Верхняя Салда! Ну что ж, я могу сказать, что сейчас настало время уже песен, которые пою я. И следующую песню знаете вы абсолютно точно. Очень хочется верить, что мы споем ее все вместе. Всем самым необыкновенным посвящается. Звезды перед тобою тускнеют. Нет другой такой в мире, как ты. В твоем сердце цветут орхидеи неземной колдовской красоты. Никого для меня не дороже, лишь тобою дышу и живу. Я не знаю, как это возможно, но подобно ты вся божеству. И такой пример, друзья. Необыкновенная, ласковая, нежная.
рядом и я торжествую, и вверх ее солда расцветает на нас. Без остатка все дни и все ночи лишь тебе посвящаю одной. Я тебе как безумный колочек, и мой свет неземной ангел мой. Давайте все вместе! Необыкновенная, ласка нежная, ласковая, нежная, как океан безбрежный, как океан. Поем громче, друзья! Любовь твоя. Необыкновенная, милая, бесценная, милая, бесценная, ты целая вселенная, ты целая. Ну что, без меня сможете? 3, 4. Необыкновенная, ласковая, нежная, ласковая, нежная, как океан безбрежный, как океан безбрежная, любовь твоя, любовь твоя, необыкновенная, милая, бесценная.